На протяжении 2014 года и в первых числах 2015 года на территории Житневого района города Кривого Рога было совершено ряд хищений троллейбусных троллей. Значит, принимались меры по поимке данных преступников, но какое-то время не удавалось выйти на след данных лиц. Была создана группа специально, которая занималась поимкой этих людей. И вот, наконец, 5 января 2015 года поступила информация, что люди, которые очередной раз совершили преступление, в районе улицы Дышинского несут мешки с троллеями. Значит, выехали по указанному адресу оперативно задержали двух жителей Криворога. Один житель Зержинского района, второй житель Жатневого района, оба ранее судимые, освобожденные условно-досрочно, у которых были изъяты похищенные троллей. Значит, в настоящее время доказано их участие в совершении трех эпизодов хищений. Это хищение, которое было в конце декабря, когда на улице стояла плохая погода, была метель, все помнят эту, э, этот день. Они украли на улице электрозаводской, как выезд на Мукомольный со стороны Заречного. Значит, на бульваре маршала Василевского тоже было хищение троллей. И вот этот последний раз, по которому их задержали, это улица Курчатова, вблизи дома номер 15. Также в настоящее время устанавливается причастность данных лиц к совершению остальных преступлений, которые были совершены на территории Жертвенного района города Криворога в 2014 году. Данные лица были арестованы судом Жертвенного района города Криворога, в настоящее время находятся в Криворусском следственном изоляторе.